Здравствуйте. Да, я, я согласна быть зрителем. Это гораздо веселее, прийти типа, посмеяться над тем, что сделал художник. Я согласна. А я ничего не ожидала. Я получаю удовольствие, я кайфую. Искусство – это буржуазное занятие, и мой предел перед вами на сейчас. Максимальный расцвет на сегодня эта инсталляция ненасытная. Ненасытность циркулирует сквозь меня, растекает в виде фонтана, ненасытной куколки. Все это женщины, безусловно, все это женщины, которые скучают, страдают, наслаждаются, любят, кричат, терпят извращения, и вообще я хочу сказать о том, что я представитель яркого нового женского искусства на Украине. И собираюсь в ближайший год заниматься продвижением линии женских проектов. Мужчин я также приглашаю, но по трем условиям. Это женский псевдоним, это первое условие. Второе, они соглашаются с концепцией, и третье условие они могут прильнуть к одной из женщин и создать в коллаборации. Таким образом, получается женское начало лидирующее. И вообще я считаю, что женский пол сильный. Это следующая, наверное, моя работа будет так и называться: сильный пол. Мы сильный пол. Ми розмірковували про те, що зараз процес, ну який дуже активно починався, він зараз ніби загальмувався і ніби час просто виїдає сам себе. Просто нічого не відбуває, ніби нічого не відбувається. Тобто відбуваються страшні події, але вони повторюються, повторюються, просто воно як йде по колу. И это, мы назвали его укрытие. Що означає, що в нас просто нам, нам вже годі чекати гарантії безпеки, бо гарантованої безпеки, ну про думаю, що про про яку ми виросли, просто її ніколи не буде. І те, тобто, треба шукати безпеку просто в світі, який небезпечний, який змінюється, який підкидає просто різні сюрпризи. І він показує це як таке прекрасне дерево, як яке малювали ще, ну там як там в старому живописі в таких пасторальних у пейзажах його, ці дерева величезні, там, де, наприклад, у вату, там маленькі фігурки вони ховаються під величезними, величезними деревами, як під укриттям. А Володя раптом побачив, що такі великі дерева, вони схожі на атомні вибухи. І, він, і, це, і це символізує нібито небезпечний світ, але ж ми маємо знайти укриття в цьому небезпечному світі. Тобто він вже перевернувся, він став інший. І того минулого світу вже не буде. То, что происходит вообще с нами, со всеми в последнее время, оно это совсем другое состояние слова, оно дает э, окончательное э, понимание. То есть, Хотя слова тоже могут быть неоднозначны, их там перемещение, как бы сопоставление с другими словами, они дают тоже разные смыслы, но тем не менее вот это как некая плакатность, наверное, да, и слово это как плакат вот сегодняшнего дня, потому что в принципе работа она как бы такая драматичная, да, вот чувствуется какое-то вот это вот напряжение, и, тем не менее вот да, это как вот утверждение, что потому что очень много сомнений у нас, да, и вот сейчас вот хочется сказать да, моя комната она в диалоге с соседней работой да там теперь я сильваши который там дальше сильваши в диалоге с apple э, и, и так далее а в данном случае есть еще вот музыкальная линия да, которую мы сейчас слышим да, вот это вот диалог именно с музыкой еще. в данном случае э, это идет запись да но вот она как некое звучание современности в музыкальном своем да, в таком воспроизведение ситуации. эта работа придумана в 2013 году, когда мы много спорили и раздували огонь вражды. Вот. И получается, что ну, тогда бы, конечно, более полезно было это молчание, которое я рекламирую. Награда за молчание называется работа. Как много представьте себе доброты в молчании в молчании. Это строчки из песни забытого поэта Булата Куджавы. Хорошо, если бы мы вовремя молчали. А так мы уже теперь молчать не сможем, слишком много всего произошло. Но момент утерян, когда мы могли предотвратить эту, эту катастрофу. И вот этот лайтбокс э, специально использовал такие материалы, чтобы когда он не, не светится, он был похож на обелиск, черный обелиск, как бы памятник. Э, произведение Андрея Ремарка Черный обелиск меня тоже вдохновило. Я люблю, когда у человека есть кругозор. Его кругозор. Всегда должен быть шире, чем точка зрения. Зачем мне сужаться, свои, все, как бы мою память, да, в какую-то одну маленькую точку. И потом это все равно, что смотреть на мир через их дверной глазок. И вот, как бы вот я пытался это как немножко так образно показать, что и как бы дверной глазок, через который мы можем на это все смотреть. Но есть немножко что-то и пошире, какая-то аутентика, то, что можно понять. Если даже не понять, то, по крайней мере, почувствовать ту культуру Донецкой области, ее загадки, ее культурные коды. Ее смыслы, ее ценности можно понять, почувствовать людей, которые, допустим, там, жили там, на, в этом регионе, э, культурный диалог вести. Но этого просто, ну, это сейчас с большой натяжкой происходит, не знаю, будет ли это в будущем. Вот, так что ну, пока что вот у всех есть точка зрения, которая очень маленькая, но есть мир, который гораздо больше, чем эта точка зрения. Цього року Арт Київ розташувався на 20 тисячах квадратних метрів. У нас представлений проект Діалогія і спецпроекти митів і галерей, а також велику, великий такий історичний зріс і уяву про те, яким є, було і можна уявити, яким буде мистецтво протягом років. Років через призму приватних колекцій, і саме через призму приватних колекцій ми і створили цей музей, який є прообразом того музею, якого поки що немає музею сучасного мистецтва. Це сьогодні представлені 50 колекцій, і десь близько 150 робіт, які дають уяву про таку тридцятирічну історію українського мистецтва.